Здравствуйте! В эфире «Свобода», радио, которое не только слышно, но и видно. В студии Леонид Велихов. И это новый выпуск программы «Культ личности». Она не про тиранов, она про настоящие личности, их судьбы, поступки, их взгляд на жизнь. В гостях у нас сегодня бывший помощник президента Ельцина, глава фонда «Индем» Георгий Саттаров. Георгий Александрович, здрасте. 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 Георгий Саттаров наделен множеством талантов. Это он так сам о себе говорит, с присущей ему скромностью. Но при этом, с также присущим ему юмором, добавляет, что он кладбище этих талантов. Что, конечно, добавим уже от себя, называется уничижением пачи гордости. Математик по образованию, кандидат наук и научный сотрудник Московского пединститута в советское время, в ельцинские и послесоветские 90-е он сделал головокружительную карьеру, став помощником президента России, одним из авторов Российской Конституции, участником мозгового центра Кремля, в котором вырабатывались важнейшие политические решения тех лет. Решения вырабатывались, конечно, коллективно, принимал их персонально Ельцин, но Саттаров был, может быть, и не великий, но важный визирь в его окружении. Но так же легко, как поднялся по карьерной лестнице, Саттаров от карьеры и отказался, когда ушел из Кремля, а потом в путинское время и вовсе перешел к нему в открытую и, не будет преувеличением сказать, радикальную оппозицию. Таких принципиальных и смелых бывших помощников у российских президентов за всю историю было только двое, кроме Саттарова еще и Ларионов. Российское чиновничество дорожит принадлежностью к власти, даже бывшей, а главное, хорошо знает на многих примерах, как эта власть любит наказывать выпавших из гнезда. Георгий Саттаров доказал, что карьерой не дорожит, мести не боится, а свое право высказывать свои убеждения, свою точку зрения на происходящее в стране ставит превыше всего. Скажите, а вам, может, не нравится, когда вас представляют, начинают со слова «бывший»? Не, нисколько. Я не вижу в этом никакой проблемы. Это, во-первых, это было очень симпатичное время надежд. Во-вторых, это был совершенно потрясающий жизненный опыт. Абсолютно неожиданно для себя попасть на вершину пирамиды власти и пытаться делать что-то, что считаешь важным и нужным. Это был совершенно необычный опыт, потому что была замечательная команда и совершенно замечательный начальник на самом деле. В общем, то есть, в общем, это такой был... Нет, это нормально. Звездный час был. Конечно, его сейчас уже звездным назвать нельзя, потому что, во-первых, я после того, как ушел из Кремля, я очень много занимался анализом, так сказать, ошибок. И анализом своей слабой подготовленности к этой работе и так далее, и так далее. Я все это довольно серьезно изучал, поэтому я не могу сказать, что я сделал все, что мог, естественно, да. Это первое. А во-вторых, и по результату не удалось. А вот об этом мы еще поговорим впереди, да, что удалось и что не удалось, но хорошо. Не начать вот с этого бывшего я не мог. Для того, чтобы не начинать так банально, что ли, как вот сейчас у меня такой заход второй я сделаю, в юные ваши года вернемся, но я не могу, опять же, этого не сделать, не могу не отказать себе в удовольствии, потому что никогда не думал, например, что вы как-то были связаны с искусством, с театром. Вычитал о вас в Википедии, что вы учились на художника по свету в театральном художественном училище. Дипломную работу делали для спектакля, который ставила, тут, конечно, в театре Маяковского. Да, но в Википедии написано «Марья Балабанова». Это нужно, этот позор нужно поправить. Правда? Этот позор нужно поправить, потому что Марья Ивановна Балабанова действительно была гениальная, совершенно неповторимая актриса. Так что вот был такой, да? Конечно. На самом деле, когда уже моя учеба подходила к концу в театрально-художественно-техническом училище, я окунулся в этот театральный мир,
я понял, что художник по свету — это все равно, что идти в театр со связанными руками и ногами, с заклеенным языком, с заклеенными глазами. Нужно становиться либо режиссером, либо актером и так далее, и так далее. Вот. Но ни тем, ни другим я не стал. Вообще я кладбище талантов, я много чем не стал. Но Вот. хотели, были такие, как Было, те да, интенции? да. Я на 3-м курсе я ходил и бредил постановкой «Дракона» Шварца. Ух ты. Я обожал Шварца, «Дракона». Я просто я с ним жил и дышал. Вы хотели его с таким политическим подтекстом ставить? Ну, а каким Иначе нельзя подтекстом никак, можно конечно. ставить «Дракона», да. Естественно. И я представлял, какие у меня будут там кот и собака, которых нет нигде, ни в каких постановках и фильмах и так далее. В общем, но параллельно были и другие страсти, совершенно противоположные. Я обожал историю, я обожал математику, физику и так далее. В общем, в конце концов, победила математика. Но ведь семья такая смешанная, да? Потому что мама художница по костюмам, опять Да, же, если не, да. Но она не врут училась источники. там же, да. А отец инженер. Он авиационный инженер. Он действительно довольно конструктор серьезный. «Черной акулы». Ну да. Это было совершенно Ни много ни мало. потрясающе. Значит, по-моему, в 95-м году, значит, вот эта наша выставка авиационная. Я туда приезжаю, меня как важного гостя вводят, подводят к этой черной акуле, представляют, вот летчик, герой Советского Союза, там такой-то, меня представляют Георгий Александрович Саттаров, помощник президента, вот так на меня смотрит, говорит: Александр Георгиевич Саттаров, вам кем приходится? Я говорю: отец. Он говорит: а ведь, знаете, он конструктор этой машинки. Полезайте ко мне, я вам все расскажу. Это было, это так классно. А вы все-таки вот по своему такому самоощущению внутреннему, вы больше натура артистическая или такая точно научная? Я комплексный. Я не могу сказать. Я всю жизнь делаю ошибки. Да. Значит, первое предложение сняться в кино я получил в 5 лет. Значит, я сейчас выродок по сравнению с тем красавцем, которым я был в 5 лет. У меня была потрясающая шевелюра, извините, вы не поверите. И я был живой мальчик, вполне очаровательный. И, в общем, меня утвердили на роль в Что за кино-то детском было? фильме. Или уже это... Сейчас объясню. Ага. Вот. А мне во дворе сказали, что у меня девчоночья прическа. Я пришел домой, взял мамины ножницы профессиональные. Елки зеленые. Приходит мама, смотрит на меня. В общем, меня сняли, сценарий там переписали, там и так далее. В общем, карьера не удалась. Какой с детства комплекс мачо, да, такой? Ну, конечно. Не то чтобы мачо, но как. Нет, раз вы так это вас девчоночья задело. Конечно, да. Ну как, я мужчина, извините. Я не знал такого термина мачо. Ну, никто его там не знал. Вот. Ну, мама мне отомстила, она выбрила меня наголо. Я сказал: я не могу ходить так. Хорошо, будешь ходить в платочке. До 90-го года вы вплотную занимались наукой, причем вот опять же, будем здесь, надеюсь, что здесь Вики точна, применением математики в педагогике, психологии, социологии, истории, политологии. Звучит завораживающе. Что это на самом деле? Это было дико интересно на самом деле, потому что когда я закончил матфак, и мне параллельно аспирантуре предложили остаться там работать в лаборатории, и поскольку я поссорился с профессором, я принял второе предложение, а это был пик моды в Советском Союзе на применение математики во всяких нематематических вещах. И я начал ходить на Колмогоровский семинар по прикладной статистике, и там узнавать что-то для себя дико интересно. И пошло-поехало. А взгляды на общество, на политику, на историю к тому времени какие сформировались? Такие оппортунистические? Ревизионистские? Меня лишил политической деятельности мой отчим. Так. Следующим образом, он принес 2 альбома: живопись советская и живопись фашистская. Ага.
примерно одного времени, конца 30-х годов. Положил рядом и сказал: найди две разницы. Ну и потом разговоры дома. Это была такая, ну, довольно богемно-интеллигентная среда. Ну, ближайшим другом моего отчима был Алексей Карамурза-старший, отец Алеши, Володя Карамурзов, у которых я был бэбиситером. Вот. Они носили в лагере, в пионерлагере, мои штаны и так далее. Вот. А другой их друг был Исидор Шрайбер, который переводил «Три товарища Ремарка» и другие известные вещи. Вот. Это и... Рассказы отчима, он провел детство в Германии, его отец был торговым представителем и был объектом одного из процессов вот этих известных политических. Он рассказывал, он ходил на этот процесс, на галерку. Я не знаю, как он попадал, но это не важно. И он мне рассказывал, вот я сижу и слушаю, как он дает показания, что вот я там-то и там-то встретился с английским резидентом таким-то и таким-то, но я точно знаю, что мы в это время катались в Альпах на лыжах вдвоем. Да? Вот, и вот это все, конечно, оно ставило мозги на место. Саттаром я познакомилась, когда он был помощником президента. И в этом качестве я неожиданно для себя нашла большую поддержку в своей работе. Я пришла проводить конференцию, которую мы по случаю нашего 20-летия собирались провести. Сидит какой-то дядька с портфелем в руках, незнакомый мне. Вот я помощник президента Ельцина, я привез поздравления от президента Ельцина. Я очень удивилась, что Ельцин такой осведомленный, знает об МХГ. Просто Саттаров и Краснов пришли к нему и сказали, что вот есть правозащитная организация, много работала, имеет всемирную известность, надо их поздравить с 20-летием. И положили ему текст поздравления. Вот он и поздравил. Мы их спрашиваем, что вам, как вам надо помочь. Надо, чтобы наше начальство поняло, кто такие правозащитники, они не знают. И надо сказать, что, пробыв порядочно на этом очень высоком посту и имея очень много возможностей и для закрепления на всяких начальственных постах, жили очень бедно, это 90-е годы были. В каких квартирах они жили, когда стали помощниками президента? В тех квартирах и остались кадушки. Вот, брали бы пример нынешнее окружение. А как вот вы в самый-то близкий круг к Ельцину попали, став его помощником, и какое он на вас, вот первое впечатление, какое он на вас произвел при близком таком общении? Значит, вот идея вот этого набора президентского совета, которую сгенерировали как раз в службе помощников, от Пихоя там и другие, состояла в том, чтобы помимо очень известных великих людей пригласить туда, ну, каких-то людей, которые, да, даже не обязательно евреев, я признаюсь. Да. Не обязательно евреев, это но даже в кавычках. Армяне были, да. Но вообще, да, Те же самые умные евреи все равно. По персонажу, да, по персональной роли, да, еврей при государе. Вот. Потому что это было после
вот этого большой неудачи Ельцина на съезде, когда он вынужден был сдать Гайдара и так далее, и поняли, что нужен новый тип людей прямо там в Кремле. Нас туда пригласили, мы вошли в этот состав, а потом служба помощников тут же нас выдернула из этого президентского совета и попросила поработать с ними плотнее. И мы начали работать плотнее, в том числе начались отдельные встречи Бориса Николаевича не с президентским советом в целом, а вот с этой группой яйцеголовых. Что сказано яйцеголовых? Это нас так карьерные бюрократы, с которыми мы нормально вполне сработались, называли... Ах, то есть это была такая официальная бирка? Да, вот, они нас так назвали. А потом возникла идея, ну хорошо, вот вы сейчас на общественных началах приходите к нам, что-то советуете. Давайте мы в службу помощников, идите помощниками. Первый пошел Юра Батурин, потом я. Вот так это степ-бай-степ происходило, довольно естественно. А что касается Бориса Николаевича, мне нравилось с ним. Он был очень внятен голосу разума. Его можно было переубеждать. Вот это вот, он же все-таки извне он производил впечатление человека не очень, как бы так сказать, внушаемого, убеждаемого и обучаемого. Ничего. Все наоборот. Абсолютно. Он бы не стал, кем он стал, если бы он был таким, как вы его описали. Маленький эпизод. Значит, небольшое заседание вот с этими яйцеголовыми из президентского совета по поводу... по нескольким важным политическим сюжетам. Один из них, что делать с губернаторами, выбирать их или оставлять как есть. И мы стараемся его убедить в том, что нужно переходить на выборность. И последний аргумент, Леня Смирнягин говорит: Борис Николаевич, понимаете, вы вот думаете, что когда вы их назначаете, они от вас зависят. Но на самом-то деле все наоборот. Это вы попадаете в зависимость от них. Дальше пауза. Пожалуй. Вот. И вопрос был решен. Да? Вот. И таких пожалуй. Вот. Это вообще была нормальная часть работы. Значит, прийти с какой-то проблемой. Хорошо. Готовьте варианты. Ты ему приносишь какую-то аналитику с этими предложениями. У него была слева специальная папочка, куда он откладывал, периодически к этому возвращался, думал, какие-то мысли оттуда обкатывал на тех, кто к нему приходил, и потом принимал решения. Вот. И кроме того, он же потрясающе умел доверять. А это вообще у политиков редко. Это уникальные единицы. Ну, а те, он которые... разбирался в людях? При том, вот что он так умел доверять. Наверное, у этого была какая-то и оборотная сторона. Мы же помним. Ну, конечно. Примеры некоторые. Да, были предательства, но все-таки очень редкие. Вот мы же с ним потом встречались, поздравляли его с днем рождения, подолгу сидели, разговаривали. И он как-то сказал, вот какая же все-таки... потрясающая команда на нас, да? Никто не предал. Вот я про службу помощников, вот, ну, про да. его спичрайтеров и так далее, и так далее. Вот. Ну, 2 пальца пересчитать, если, может быть, не больше, 3, может быть. Вы с ним проработали с 94 по 97 год такие, да? По-моему, как помощник, да. Как помощник, ну, да. Вот, как как помощник, совета, то есть да. в близком таком, что называется, контакте. Причем помощник по определению, по таким ключевым вопросам, по связям с парламентом и политическими объединениями. Напомним, что тогда парламент был парламентом все-таки, и много с ним было всяких осложнений и неприятностей. Да. У Ельцина и следовательно у вас... так, это была как бы основная публичная функция, если говорить об институтах, по внутренней политике в целом, плюс я еще отвечал за подготовку посланий. Да. Как он за этот период эволюционировал? В каком направлении?
Вы знаете, очень трудно сказать, потому что вы можете себе представить, что в 8 утра нужно уже быть на месте, ну, допустим, Даже представить тяжело. понедельник это в приемной, и Илюшин идет к Борису Николаевичу утрясать расписание, его график на неделю. Мы ждем тут же, чтобы, значит, какие-то изменения начинать учитывать и реализовывать и так далее. И это же, в общем, практически круглосуточная работа. Ночные вызовы тоже бывали. Вот. Причем такие весьма драматические. Плюс драматические события, плюс здоровье, да, проблема 96-й год, выборы, все это и так далее, все это тоже сказалось. Я думаю, что на самом деле наиболее существенная часть его эволюции произошла до 94-го года. Да? Да. Когда мы пришли, мы уже получили готовый результат этой эволюции, то есть это человек, с которым можно говорить откровенно, короче. И как-то у нас так сложилось, что на самые такие нехорошие темы посылали мои коллеги разговаривать меня, да. Наверное, потому что у нас не было личных отношений. А они так и не сложились вот, на личном каком-то уровне ваши отношения с ним? Была какая-то такая личная симпатия, личная приязнь, или все-таки вы слишком разные? Во-первых, я не стремился. Когда мне предложили прийти поиграть в «Большой шляпе», поскольку я играл немножко в теннис, Шамиль Торпирович предложил, я отказался. Да? Вот. Я не хотел, все-таки я считал себя... То есть вы этого сближения такого не хотели? Но какие-то эпизоды были. Звонит Борис Николаевич, вдруг раздается по его, значит, связи, где нет диска, где только он может позвонить, вдруг звонок, я поднимаю: Георгий Александрович, что-то вы у меня давно не были. Вам что, президент не нужен? Я уж даже забыл, вы с бородой или без. Да, это вот нормально, да? Вот, это, конечно, не приглашение к интиму, естественно, но это такой элемент человеческого отношения. Выражение симпатии, совершенно. Да. Ну, там были моменты, там, когда он говорит: я слежу за вашей работой, мне пока нравится, как вы работаете. Поэтому, нет, я считал, что у нас хорошие деловые отношения. И мне еще повезло, он же расставался очень трудно с людьми. Именно потому, что он доверял, вот я верю в этого человека, он моя команда и так далее. Когда нужно было отправлять в отставку, он переживал жутко. Да? Со мной этого не было. Мы с ним прекрасно встретились. Он меня пригласил, да? Мы с ним прекрасно встретились, прекрасно поговорили и так далее. Вот. Никаких проблем не было. Именно потому, что не было личных отношений. Я считаю. Понимаете? Nothing personal. Вот. Да, конечно. И потом мы замечательно встречались. Да. Вот, душевно разговаривали. Замечательно. Скажите, а это ведь вам принадлежала идея создания такой двух партий власти? Так, одна... Нет. Нет? Нет. Это миф, да? Это миф. Ой, там мифов много было. Вот. Я был только транслятором этой идеи. Меня попросили ее принести Борису Николаевичу. Вот. Я должен признаться к своему стыду, что мне эта идея тогда тоже нравилась. Вот. Но она все-таки какая-то немного фальшь такая идея. Такая, как бы на американский манер, но только на самом деле партии не конфронтирующие, а... да, координирующие. Да, такие, борьба нанайских близнецов. Совершенно верно. А она... Я уже потом... Я же сказал, что я анализировал ошибки, когда ушел оттуда. Это была одна из них. Ее фальшь была в другом. Власть не должна создавать партии. Это партии должны создавать власть. Вот. Но нужно было пройти через свой горький опыт и увидеть, как это мерзко выглядит потом. Вот. В наиболее полноценном да, вот когда это было развито и усилено. Вот. Поэтому тогда я считал, забавно, надо рассказать.
Борису Николаевичу. Да, значит, я ему рассказываю, он поднимает трубку, и, значит, Черномырдина: Виктор Степанович, сейчас вот к вам Саттаров подъедет, послушайте, наверное, это полезная идея. И я рванул Черномырдина. А поиски национальной идеи? Это второй миф. Это история... Опять же миф. Да, да, что ж такое? рассказываю. Так. Значит, почта, которая приходила к Борису Николаевичу, ручейками растекалась по помощникам. И вот эти сюжеты, поскольку это как бы общество, внутренняя политика, эти сюжеты попадали ко мне. Я очень хорошо помню, что в конце 95-го, в начале 96-го было, по-моему, 3 письма из самых разных источников с примерно одной тематикой. Вот нездоровое состояние общества и так далее, нужна национальная идея. Национальная не в смысле этническая, да, естественно. Вот. Ну, это через меня проходило, я с каким-то крошечным комментарием передавал это в папку Бориса Николаевича. И все, и я забыл об этом начисто. Дальше закончились выборы. Борис Николаевич, несмотря на то, что он был вообще никакой, сказал, что должна быть встреча с доверенными лицами, надо их поблагодарить и так далее. Я отвечал как уже помощник за подготовку этой встречи, там что-то какие-то тезисы ему набросал. Вот. Ну и начинается эта встреча, сидят они в зальчике, он на сцене. А он ведь никогда не следовал точно этим разработкам, у него всегда было... И вдруг я слышу: вот есть еще одна такая проблема. И далее, значит, он как бы некое обобщение этих писем, а у него память же была фантастическая, выдает: стране нужна национальная идея. Нет, плохие слова неправильно поймут. Идея для России. Там сразу крики: Борис Николаевич, как это правильно, да сейчас мы все сделаем. Вы не торопитесь, вы подумайте. А дальше начинается технология. И я помню, что мы в первой же записке, которую про, собственно, национальную идею, которую мы писали, мы там черным по белому в конце написали, что национальная идея не имеет права рождаться в бюрократических кабинетах. Это дело общества. Вот. Но на самом деле, конечно, у нас внутри, мы, конечно, фантазировали. И мы даже устроили конкурс на лучшую национальную идею. И в конкурсе победил Леонид Викторович Смирнягин с национальной идеей «Не ссы в подъезде». Я думаю, что это справедливая абсолютно, была победа. Да. Мы без колебаний. Хотя как ее сформулировать официально непонятно, но... Да, ну мы, конечно, потом придумали покрасить свой забор там или что-то в этом духе было. Но, конечно, мы ему пальму первенства отдали сходу. Вот это было единственное наше творчество, которое, конечно, мы не выпускали наружу по поводу... понятно, что сами живучие мифы — это мифы, не имеющие отношения к действительности. Естественно. И когда я ушел из Кремля, то, конечно, писали, что я ушел, потому что не смог придумать Ельцину национальную идею, что неправда, нас не ссы в подъезде мы придумали. Единственное, что мы Борису Николаевичу об этом не рассказали. У меня ни одной гулянки без Саттарова не обходится. А как он поет, делает в гитаре, у него голос-то оперный. У него оперный баритон. Один раз у меня была такая замечательная артистка, как Елена Антоновна Камбурова. Услыхала, как поет Саттаров, обалдела. Говорит: он очень артистичный. И это правда, у него не только голос хороший, а он артистичен. И теперь она его очень в свой театр приглашает. То есть, понимаете, вот человек есть талантливый, он во всем талантлив. Мне очень повезло.
я люблю то же самое из репертуара, что его жена, Дивная Маша, песни военного времени. Мы очень обе. Так у нас военные песни поют. 9 мая у нас вообще вечер военной песни, потому что мы все хором поем эти песни. Ну, конечно, без Саттарова, как он главный гитарист и главный певец. Очень талантливый человек. Вот во всем. Знаете, в математике, в социологии, пении, политике. Но самое главное, талантливый. Ведь очень часто как получается? Если человек умный, так он, простите меня, дрянь. А если он добрый, хороший, так он... А этот умный, честный, бескорыстный и талантливый, надо же. Ну, а теперь о том, когда, как и в силу каких обстоятельств вы перешли в такую радикальную оппозицию к Кремлю. Какой вот был момент истины? Или он не был такой одномоментный какой-то? Он, конечно, не был одномоментный. С появлением Путина мне более или менее было понятно сразу, что все это не шибко хорошо. Два было момента, я помню, он еще возглавлял правительство месяца через два. После этого я позвонил своему другу Саше Лившицу и спрашиваю, ну как там твой новый? И ответ, ты знаешь, Юр, самое страшное, что он никакой. Это первое было. А потом начались разного рода мелочи, ну типа там, я подробно не читал его, вот эту предвыборную книжку. Буквально там пум-пум-пум, и среди пум-пум-пум попалась фраза, а жизнь на самом деле очень простая штука. Все, для меня это крест. Потому что управлять такой сложной страной в такой сложной ситуации с таким мировоззрением это тупик. Вот. Еще ничего политического. Ну и дальше мелочи. А уже всерьез, конечно, это Беслан. Беслан. Это Беслан. То есть даже не ЮКОС, Беслан, который был... Да, вот это, если говорить о переломной точке, этот штурм, который идет по телевизору, что у меня внутри. И я еще по почте получаю письмо от средней дочки. Папа, я не знаю, как жить в этой стране. Мне страшно, сделай что-нибудь. Ого, а дочка-то как разобралась во всем? Ну, здорово сразу. Они все умненькие, хорошие девочки, все в меня. Все в папу. Вот. Что-то надо было делать. И я начал с того, что вот там опубликовал эту серию в «Новой газете» про то, что я это думал, и пошло-поехало. Вот. Ну, Юрий Александрович, но все-таки, критически глядя, опять же, в прошлое, но разве Путин не наследник Ельцина по прямой? Вы знаете, это любимый вопрос. Да, естественно, и он очень важный. Да, и очень многие этот вопрос задают. Да, это на самом деле продолжение ельцинских времен и прочее. А вот, докажите, что это не так. Элементарно. Сейчас. Вернее, так. Это не просто, но я попробую успеть доказать. Я же сам приводил примеры. Да? Вот это конструирование партии из Кремля. Да. Вот, пожалуйста. Я нес Борису Николаевичу эту записку, значит, с предложением это сделать. Ему тоже это понравилось. Да? И вот продолжение. Да? Да. Конечно же, это продолжение ельцинских времен. Я думал над этой проблемой, думал над тем, как определить, когда заканчивается одна эпоха, когда начинается другая. Попробую коротко свою теорию объяснить. Это то, что сейчас я скажу, это не я придумал, это просто
процесс культурной эволюции, который еще Петерином Сорокиным был описан, и даже немного Ключевским. В каждый момент времени общество чего-то новое рождает. Горшки ручками вовнутрь, горшки ручками внаружу. Такая идея, сякая идея, такие социальные практики, сякие социальные практики и так далее. Это естественное состояние общества, постоянно рождать что-то новое. Что-то переходит в будущее, а что-то не переходит и отсеивается. То есть, итак, существует, как и в биологическом отборе, мутации, вот это рождение чего-то нового, и существует процесс отбора. То есть фильтры. Вот такие фильтры истории, которые что-то в будущее пропускают, а что-то нет. Вот что забавно. Фильтры тоже эволюционируют. В какое-то время они одни, а в какое-то время другие. Да? И смену фильтров увидеть на самом деле несложно. Значит, вот вы говорите, эпоха Ельцина. Скажите, пожалуйста, в это время рождалось только дерьмо или что-то хорошее тоже рождалось? Ну, в общем-то, да, говорят. Ну, конечно, ну вот там Ельцин уважал свободу прессы, там еще что-нибудь. Теперь ответьте мне на такой вопрос. Почему в эту эпоху перешло только дерьмо и не перешло ничего хорошего? Ап! И челюсть замыкается. Сменились фильтры. Это другая эпоха. Это другие фильтры, которые что-то пропускают, принимают и усиливают, а что-то уничтожают, отсеивают и так далее. И довольно естественно, что одним из ключевых фильтров является власть. Вот и ответ на этот вопрос. Убедительный. Убедительный. Ничего не скажешь. Интересная концепция. И она, в общем, не противоречит общим представлениям о культурной эволюции. Естественно. Замечательно. Замечательно. Вы ведь случай достаточно уникальный в том смысле, что помощник президента, который стал таким радикальным оппозиционером. В общем, я знаю только еще один случай, это Андрей Илларионов. Скажите, это, наверное, тоже какая-то такая сложная внутренняя эволюция? Это сложная внутренняя эволюция, потому что часто внутри фильтры тоже работают. Ну, в том-то и дело. Вот. И, естественно, они через некоторое время отбраковывают что-то, может быть, неправильное. Когда убили Борю Немцова, я подал заявление в Парнас. И стал членом Парнаса, меня включили там, в политсовет и так далее, и так далее. Уже во время выборов я приостановил свое членство в Парнасе. Я не объявлял официально об этом, поскольку это было неприлично, люди ведут выборы и прочее. Вот. Но, конечно, в ближайшее время подам заявление о выходе. И это то, что называется самоисключение. Потому что, конечно, я шел туда, чтобы как-то подпереть, будучи уверенным, что я должен делать нечто, что обязательно делал Боря, если бы он был жив. И я был на 100% уверен, я просто это знал из общения с ним, и это есть в его публичных заявлениях, что он бы работал на создание единого списка Яблока и Парнаса, чтобы объединить голоса. Да. И я пытался это делать, начиная с января этого года, и не я один, конечно, у меня были предельно мною уважаемые соратники. Но я все равно неудачу я отношу на свой счет, и мне это не удалось. По факту мы это знаем. Поэтому, разобравшись в своих возможностях, я понял, что моя стезя не партийная деятельность, поэтому я считаю это ошибкой, и я по-прежнему интеллектуальная оппозиция.
Да, я понимаю, но тем не менее, во-первых, вы Оппозиция бесспорно. вы очень резкая интеллектуальная оппозиция, вы, Ну что как? называется... Не-не-не, я бы не назвал себя очень резким. Я считаю, что резкость начинается там, Да, я когда... помню ваше новогоднее обращение и все прочее. Ну, все равно. Это, Будь здоров. Это другое. Резкость начинается там, когда переходят от того, чтобы ругать политику, начинают Переходить на личность. на личности, начинают как-то там издеваться над человеком и так далее. Вот я это считаю редкость. А политику, извините, я имею право ругать. Имеете. Просто потому, что я гражданин. И всё. По Конституции. Имеете, да, спору нет. И это я использую максимально. Но в глубине души не боитесь, что фонд отберут, каким-то иностранным агентом объявят? Или чувствуете некий какой-то иммунитет такой? Вы человек все-таки, так сказать, работавший смерть Бори в Кремле. Смерть Бори показывает, что никакого иммунитета нету. И то, как обходились с Михаилом Михайловичем Касьяновым, показывает, что для них это понятие не существует. Но попытки прижучить Индем на иностранном агентстве были. Были уже, да? Да, были. 5 попыток было. Все неудачные, потому что мы неким образом аккуратно перестроили свою стратегию, и нас не за что было ухватить за гениталии. Вот. Сейчас у нас вообще нет иностранного финансирования, и мы более-менее продолжаем работать. Что касается отношения ко мне, тут нужно выбирать, либо бояться, либо бояться. Да, я понимаю. И тем не менее, вот как-то, так сказать, прижмут к стенке. Пойдете на компромиссы? А хрен его знает, это как пойму, прижмут. Искренний вы человек, однако. Ну, простите, это как в том анекдоте. Вы на скрипке играете, не знаю, не пробовал. Да? Ну, так и здесь. Не знаю. Я вас понял. Скажите мне, уж раз заговорили о выборах, как вы оцениваете их итоги? Потому что спектр мнений самый разный, вплоть до того, кто-то даже видит из больших оптимистов в их результатах поражения власти, говорит о том, что вообще всего-то четверть спичечного состава избирателей проголосовала за Единую Россию. Это игры в числа, это несущественно. Конечно, это серьезное поражение оппозиции. И для меня это старый симптом, о котором я писал, того, что эта оппозиция, которая выросла из ельцинских времен, она опоздала смениться. Не сегодня и даже не 3 года назад. Я об этом говорил. А как она могла смениться? Куда этих людей их? Сама измениться или смениться спичечным составом? Как? Лидерство должно прежде всего меняться. Должны меняться поколения. Должны приходить новые политики. Хорошо, но был бы жив Боря Немцов, что ему нужно было бы смениться? Боря Немцов, мы с ним в 99-м году на эту тему говорили. Что вот он, Явлинский там, и другие должны, используя свой нынешний вес, начинать двигать молодых. И он ведь, если вы заметили, он не рвался, особенно в лидеры, да? Он не даже рвался, это как-то нет уж лучше, да? Ярослав, да, кто-то должен же какой-то прорыв сделать в этой стенке, да? Нет, он не тянул одеяло на себя, это точно. Абсолютно не тянул. Вот. Потому что он это понимал, что должны новые приходить. Поэтому он любил и пестовал там Яшина и так далее, потому что вот это как бы новые, нужно их двигать. Если сейчас это не начнется, то на нас надо ставить крест. А есть кому начинать. Есть, вы считаете? Конечно. Кто это? Как? И есть... Тот же Навальный? Я не знаю. Который тянет одеяло на себя, это точно. Да, вот тут очень важный признак. Это умение работать не на коллективную цель. Вот мы договорились, вот мы объединяемся для того, чтобы добиться этого результата. Вот давайте решать, что мы будем делать с этим результатом не сейчас, потому что это они все умеют делать, да? А вот потом. А сейчас мы все работаем на этот результат. Вот новое поколение это умеет. Поэтому я Навального не отношу к новому поколению. Ах так.
он больше похож, конечно, и на Явлинского в этом смысле, и на Касьянова. Это уж точно, да. Вот. При всех его талантах, бесспорных. Но для меня больше, конечно, примерами внутри партии являются люди вроде Шлосберга, Ширшиной, Гудкова. Вот они для меня представители нового поколения, поскольку они умеют как бы свой интерес, если нужно, для дела прижать и работать на общую цель. И те, кто моложе них, вот они должны сейчас появляться и становиться лидерами. Я вас понял. Как вы оцениваете состояние российского общества сегодня? Не так, как это трактуют социологи, потому что к больному состоянию массового сознания, общественного мнения нельзя подходить с помощью стандартных инструментов. Сейчас это выглядит примерно так. Есть, вот возьмем какую-нибудь простую линеечку, да, которую примитивно используют социологи. Там, вот, в какой мере вы доверяете Путину? Вот есть примерно 35% респондентов, которые его обожают и говорят, ну, доверяем так, что вообще дальше сильнее доверять некуда. Вот. В основном это бабушки и дедушки из малых городов, деревень и так далее. Бывший коммунистический электорат. Часть бывшего коммунистического электората. Ну, плюс по службе, говорят, там, чиновники, так и так далее. Есть примерно 15%, которые говорят, не доверяем. Это типичный нонконформизм. И даже удивительно, что их 15%, потому что если говорить об экспериментах социальных психологов, их должно быть даже меньше. И есть примерно 40-45% чистого конформизма, который ответ, ну, скорее доверяю, чем не доверяю, используют как безопасную форму проявления своего отношения. То есть это типичный конформный ответ, который никак не связан со степенью их доверия. То есть, может быть, для 5% это искренний ответ, а для остальных это либо... То есть это все-таки не проявление отношений, скорее некая маскировка отношений. Конечно. И на самом деле более хитрыми методами это можно увидеть. И как искажается общественное мнение, и в каких зонах оно искажается, и что на самом деле из себя представляют вот эти разные ответы, что они не про одну шкалу степени доверия, они совсем про другое. Вот, это все можно увидеть. Поэтому оно не безнадежно. Как оно быстро меняется, мы это видели на протяжении последних там, лет 30. Да. Очень стремительно меняется в разные стороны. Вот. И если власть более-менее обольщается этими данными социологов и этой интерпретацией этих данных, то это ее проблема. Она обольщается, как вы думаете, или все-таки ей присущ трезвый анализ и трезвый взгляд на происходящее? Вот все будет понятно. Значит, в конце 1999 года, когда уже Путин готовился к президентским выборам, был создан Центр стратегических разработок, который возглавил Греф. Да. И они начали готовить будущую программу путинского президентства. Даже не предвыборную программу, понятно было, кто победит, а путинского президентства. И они начали приглашать туда экспертов, хороших, сильных экспертов и так далее. Меня тоже туда приглашали. Вот. Знаете, что им говорили? Главное, ничего не усложнять. Понятно, да? Это ответ на вопрос? Да, абсолютно. Жизнь простая штука. Ну, конечно, конечно. Поэтому, при том, что, в общем, я не считаю Грефа абсолютным остолопом, который вот так оценивает, так сказать, жизнь и способы воздействия на нее. Безусловно, нет, но ты должен играть по правилам шефа, это понятно. Конечно.
замечательно интересно с вами говорить обо всем, о политике. Безумно интересно. Но я бы хотел наш разговор закончить тем, с чего мы начали. С вашего такого артистического нутра. Я знаю, что вы любитель попеть. Ну да. Гитара в кустах. Ага, так. Ага, извольте, да? Извольте. Ну хорошо. Будьте добры, хорошо? И где гитара? Сейчас. Бывший помощник президента России, который не только перешел в оппозицию, но еще и при этом и поет в эфире, это все-таки уже совсем вещь эксклюзивная. Слова Роберта Бернса. Перевод музыка, Самуила Маршака. Перевод Самуила Маршака, музыка Георгия Саттарова. В полях под снегом и дождем мой милый друг, мой нежный друг, тебя укрыла бы я плащом от зимних вьюг, от зимних вьюг. И если мука суждена тебе судьбой, тебе судьбой, готов я скорбь твою до дна делить с тобой, делить с тобой. Пускай сойду я в мрачный дом, где тьма кругом, где смерть кругом. Во тьме я солнце бы нашел, с тобой вдвоем, с тобой вдвоем. И если дали б мне в удел весь шар земной, весь шар земной, с каким бы счастьем я владел тобой одной, тобой одной. Вот примерно так. Замечательно. Спасибо от всей души. Спасибо, что пригласили. Стихи какие замечательные. Ну, конечно. Да, Конечно. ну и замечательно в вашем исполнении раскрывается их, конечно, Спасибо. лиризм. Спасибо, Евгений Александрович. Спасибо. В эфире «Свободы», радио, которое не только слышно, но и видно, вы смотрели и слушали новый выпуск программы «Культ личности». Его гостем был бывший помощник президента Ельцина, ныне оппонент президента Путина, сам тоже президент фонда «Индем». Добавок замечательный исполнитель песен Георгий Саттаров. С вами был Леонид Велихов. Всего вам доброго. Встретимся на том же месте в тот же час через неделю.